Скорее бы уже позвонил Стас, он должен разузнать. Вероятнее всего, это он. Нужно снять трубку. Алло, Стас, как же рад тебя слышать, узнал. Ну уже не томили все внимание. Да, узнал, хотя это было нелегко. У меня не так много времени, чтобы тебе все подробно рассказать. Девочка, которую ты ищешь, пропала без вести в отеле «Золотой дельфин». Согласно одной из версий, ее убил отчим, а по второй вышла прогуляться по территории отеля и не вернулась. Полиция штата не сильно-то и чесалась, чтобы найти истину в этой истории. А почему, как водится, состряпали обвинение на ее отчима и дело с концом? Как следствие, он был приговорен к смертной казни и казнен через 2 недели на электрическом стуле. Очевидцы рассказали, что перед смертью он без конца твердил о том, что если ее не остановить, погибнет большое количество людей. Пока на этом все. Я думаю, тебе стоит наведаться в этот отель. Может, на месте получится пообщаться с персоналом и разузнать кое-какие подробности. Но не мне тебя учить, сам знаешь, не маленький. Чем смог, как говорится. Ясно. Ладно, Стас, спасибо тебе. Стой, камеру не забудь, а то в полиции из тебя быстро сделают сумасшедшего. Нужны доказательства. Хорошо, по возвращению свяжемся.